нет числа. История прошлого в землю ушла. Откроем ее, в глубину входя, словно капля дождя. Вряд ли выжить здесь мог бы кто-то, кроме старухи и старика. Ян-Берде и его Янбека жили своей кочевой долей. Юрту они разбивали в поле. Двое детей родилось у них. Сыновей вдовы. Шульгеном старшего нарекли, Уралом младшего нарекли. Так и жили они вчетвером, не видя людей в том краю. Бадыры с отцом на охоту ходили, птиц ловили и рыбу удили, богов неведомых жертвами чтили. Так бы продолжалось, но вдруг Ян-Берде одолел недуг. Потерпи, Ян-Берде, потерпи, выпей. Это должно сбить жар. Кисло. А это избавит от слабости. Божка. Терпи. Разотру тебя мазью, перестанет ломить кости. Щипит. Так надо. А к ногам я привяжу крапиву. Хватит. Ой, с тобой не сладить. Ноешь, как младенец. Эх, Янбеке, если б я кричал с той силой, с которой все у меня болит, ты бы оглохла. Боги помогут тебе выздороветь, Ян-Берде. Нет, уходит мое время. Перестань. А вот это... Хватит снадобья, лучше спой. Ну хорошо. Раньше был ты молодым, стал теперь совсем седым. Хоть ты ноешь и кряхтишь, я люблю тебя, малыш. Малыш? Терпи, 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 Ян-Берде. Боги помогут, поправишься. А в стрельбе из лука ты мне не соперник. Это в той стрельбе, что мимо цели, Шульген. Ох, получишь ты у меня, брат. Сыновья с охоты вернулись. Позови их, Янбеке, и оставь нас. Ура! Шульген! Хватит задираться, ступайте к отцу. Отец, скорее поправляйся, а то Шульген без тебя оленя от зайца отличить не может. А Урал попасть ни в того, ни в другого. Ты целый мимо выпустил колчан. Я? Ну, держись. Смотрю, сыны, вы привыкли без меня на охоту ходить. Нет, отец, с тобой лучше. С Уралом мы добыли много дичи. Сегодня жертву принесем богам. Они
помогут. Поправишься, отец! Боюсь, все без толку. Послушайте меня, Урал Шульен. Как на охоту уходим мы, бьем зверя, удим рыбу, заманиваем птиц в ссылки. Так повсюду и смерть охотится на нас. И рано или поздно мы попадаем в сети к ней. Сегодня, сыновья, не будет жертвоприношения. Пусть так. Другой отыщем способ помочь тебе. Уже нет способов. Послушай, мы кровь животных отдаем богам. Они берут в ней силу, а после помогают нам. Могущество твоей крови одолеет твой недуг. Когда ее ты выпьешь сам. Кто эту мысль вам в головы вложил? Урал! Нет! Вместе мы подумали об этом. Нельзя. Нельзя. Не должен человек вкушать животной крови. Да, силой придает она, но пробуждает в каждом зверя. И чтобы я от вас подобного не слышал. Мы только предложили. Прости, отец. Ступайте. Мне нужно отдохнуть. Помочь отцу нам нужно как-нибудь. И кто поможет, тот победитель в братском состязании. Здесь не соревнование, брат. Да брось! В хорошем деле спор задору придает. Пойдем! Нет, рано помирать. Пока у сыновей такие мысли, Янбике. Неси сюда все снадобья свои. Несу. Хоть отец и не велел, а жертву я богам принесу, авось поможет. Вот только из всех птиц нужно выбрать самую редкую, самую красивую. Лебедь! Откуда? Не тронь меня, Батыр! Раскрой силки и отпусти! Понятно. То не лебедь, то хитрый див в обличии птицы. Была б я демоном, я б дождалась, как ты раскроешь сети, и там уже расправилась с тобой. Так что ж тебе мешает это сделать? Лишь то, что я не демон. Я дочь небесного царя Самрау. Как этот голос душу не волнует. Освободи меня. Но лучшей жертвы не отыскать. А я в тебе увидела Батыра, способного на добрые дела. Нет, не могу. А если это див, так значит, погибнуть мне. Свободно будь! Благодарю, Батыр. Да, див таким красивым быть не может. Ты жертвой не
пасешь отца? Откуда знаешь? Меня зовут Хумай. Я знаю многое и многое предвижу. Как зовут тебя? Урал. Урал. Запомни, есть в далеких землях родник с живой водой. Лишь он бессмертие дарит. Иди туда. Родник я не успею отыскать. Возьми перо, лекарство из него отца излечит. Но если, Батыр, ты решишься одолеть смерть, ищи родник! Пил кровь звериную, ослушался отца. Чтобы проверить Чего еще проверить? могущество, которое она дает. Его сейчас я выбью из тебя. Шульген! Я чувствую в себе такую мощь. Отец был прав. В тебя вселился бес. Не подходи, со мной не совладать. Я вижу то, что ты творишь, и тоже силой новой наполняюсь. Пускай сойдутся эти наши силы. Не может быть! Мой сын! Мой сын! Я верю, он придет в себя. Есть способ излечить отца. И есть нужда мне собираться в дальнюю дорогу. Куда? К живому роднику, источнику бессмертия. Бессмертие! Собираясь в дорогу Урал, на Шульгена зла не держал. Да и тот, как пришел в себя, попросил взять его в поход, о поступке своем скорбя. Искать источник волшебных вод. Ушли они, попрощавшись с родными, растворились в дорожном дыме. Шли Урал и Шульгена вдвоем, не щадя ни коней, ни ноги, через реки бурелом, через пустошь, тайгу, берлоги, час за часом и день за днем. Но
конца их дороги. Эй, догоняй! А то я первым добуду бессмертие. И не надоело тебе состязаться? В хорошем деле спор задору придает. Гляди, здесь дороги расходятся. Эй, Батыр, куда путь держите? К живому роднику, старик. Подскажи, по какому нам пути двинуться? На одной дороге лишения, тяготы, страхи, да окровавленные плахи. На другой счастье, веселье, зеленая трава и на плечах голова. Непонятно, какая из них которая, да только каждому своя. А к роднику куда? И туда, и сюда. Вот ты, Батыр, по какой дороге пойдешь? По той, что тяжелее, Зачем, чтоб брата уберечь. глупец, не жалеешь брата своего? Что ты нас путаешь, старик? А ты, Батыр, куда повернешь? А я что? Брат решил за меня уже. Молодец, сам спасешься, и брат спасется. Жаль, погибнуть обоим придется. Ничего не понимаю. Потому и не понимаешь, что все понятно. Старик безумный. Пришла пора нам расставаться, брат. А куда идти? Обе дороги к роднику. Давай, я туда, а ты туда. Разницы, правда, никакой. Прощай, Урал! И помни, я буду первым! Еще посмотрим, Шульген. Чего говорите?
цена. Кого принесем в жертву? Ты нам счастье подарил. Нет сил смотреть. Царь Гатил, взгляни на Урала Батыра. Достойнее меня тебе не найти. Смелый какой. Выходи, да совладаешь со мной. Нет, хороший царь народ потешить любит, а потому не моя рука, а рога быка тебя на тот свет отправят. Так. Больше нет царя Гатила. Остановитесь! Неужели вы не поняли меня? Что ты хочешь? Грабежа, насилия, казни. Я хочу, чтобы вы были свободны и жили счастливо. Мы свободны, мы счастливы, мы свободны, мы счастливы. И не знал, что делать Урал. Перед теми людьми стоял, был не в силах он им помочь. Сел на коня и помчался прочь. Видно, несчастный этот народ только живая вода спасет. Думал Урал, скакуна подгоняя. Шульгена ждала дорога иная. Другой дорогой пошел Шульген. Он оказался в краю чужом, и хоть не был знаком ни с кем, как родной входил в каждый дом, находил там теплый прием, путешествуя налегке. Позабыл он о роднике, о родных Шульген позабыл. Блеск богатства его манил, и однажды он встретил дива. Тот лежал в придорожной тени, извивался, хрипел тоскливо. Див
врага проглотил оленей. Помогу, если ты откроешь мне секреты своих сокровищ. И услышал Шульген в ответ: если золото ищешь, Егет, есть оно в кладовых дворца Ках-Кахи, моего отца. Расстроили вы меня, расстроили Ках-Каху. С одним батыром не совладали. Что говоришь, быка он укротил, и Катила победил. Подите прочь! Я чувствую, запахло человеком. Который за своей пришел наградой. Наградой? И как же ты попал сюда, наглец? Спас сына твоего. Ах, сына. И что же он тебе пообещал? Что ты воздашь мне за его спасение, и что меня не тронут дивы. Не тронем, верь. И ты получишь, что захочешь. Зачем же по миру ты странствуешь, Батыр? Отправились мы с братом искать живой родник. Живой родник? Он здесь, в моих владениях. Не может быть! Ведь я дошел до цели! Вернусь домой, отдам живой воды родителям и буду первым из батыров! Я слышу, хочешь первым из батыров стать? Я стал уже! Ну, где живой родник? Держи, вот чаша полная. Иди домой, но помни, величие ты упустил. Почему? Источник силы вовсе не в бессмертии. А в чем? Вот он! Вкуси из кубка этого, получишь ты могущество. Дай посмотрю. Нет, Батыр, один лишь кубок выбери. Что выбрать? Взять бессмертие и пойти домой к родным, но так и не узнать великой силы, или затем, когда мне равных не отыщется, источником волшебным завладеть? Второй я выбираю кубок. Что это? Кровь человека. Что происходит? Чешуя? Я превращаюсь в змея! Ты нашу силу получил и дивом стал отныне. О, нет, нет, нет!
Куда не вела Урала дорога, горе и зла он видел так много, что сколько Егет не боролся с ним, как не бился он с ним жестоко, понял, злодей неистребим, источника не нашел Батыр, одежду свою износил до дыр, коня потерял, пошел пешком, край, как прежде, был незнаком. Выбился тут из сил Урал и под деревом задремал. Поверив, я ушел из дома и всюду видел зло, с которым справиться ничто не в силах. Меня, Батыр, ты в этом упрекаешь? Хотел бы, но увидев не могу. Есть Акбузат, крылатый конь, алмазный меч к его седлу прикреплен. Батыр, что Акбузата оседлает, зло сокрушит, а также... Что так же? Мужем станет мне. Я не против. Каков наглец! Не забудь, Урал, скажи Тулпару заветные слова. А что сказать? Слова сказать Тулпару. В чем загадка? Неужто улетел? Не сдвинулся, хоть было мне непросто. Перевести. Заветные слова. Нет больше смерти места на земле. Пришла пора любви. Пришла пора любви. Нет больше смерти места на земле. Пришла пора любви.
Нещадно демонов били солдаты. Уймитесь! Давайте по порядку. Что это за батыр? Избранник он царя собрал, и муж его любимой дочери Хумай. Его скакун могучий Акбусат. В его руках алмазный меч сверкает. И этих 3 условий вам хватило, чтобы оставить свои земли и бежать ко мне? Известно, Див сильнее человека во много раз. Но как он видит наши злодеяния, он силой наполняется такой, что с ним не совладать и сотни дивов. Исчезните! Подумать нужно мне. Какой опасный встретился батыр. Не так страшный Акбузат и меч алмазный, как тот источник силы, что открыл он внутри себя. Вот здесь. Еще вчера, как скот людей кромсая, не знали мы, что день придет, и человек, желая заступиться за брата своего, сильнее станет нас. Пока что он один. Но если мы его не остановим, их будет сотни, и уже не дивы спокойно будут править на земле. Кто здесь? Шульген. Ты обманул меня! И в чем обман? Я силу получил великую из кубка, и не было обратного пути. Я зло творил и радовался злу, ведь мощь мою оно укореняло. Но вот сегодня я увидел воина, что во 100 крат сильнее меня. Я отступил, укрылся, убежал. И что за воин? Ура! Мой брат. Твой брат! Как жаль, что не решился ты на большее могущество, Шульген. Ступай. Могущество? Прошу, открой секрет. Тебе не нужен он. Я требую. Прошу. Молю тебя! Животной крови вкус тебе известен, и человечьей крови ты вкусил. Но если б ты на брата поднял руку, с которым кровь у вас одна, то стал бы могущественней всех на этом свете. Не может быть! Ступай, ты мне не веришь. Урал придет сюда искать живой родник. Живую воду ищет твой Урал. Эй, пусть змеи всем расскажут, что здесь источник. Будем ждать гостей. И я Урала в битве одолею. Конечно же,
Шульген, иди ко мне. Как просто все же с прежним человеком. Шульген повержен будет в битве этой. Но если только верен мой расчет, благодаря ему сражу Урала. Дома Урала ждала Хумай. Когда прилетал он в родимый край, она его обнимала нежно. Но как оставалась Хумай одна, беду предчувствовала она.
Достаточно уже пролито крови людей и дерьмов. Давайте спор иначе разрешим. Чего ты хочешь, демон? Урал, родник волшебный будет вашим. И дивы навсегда уйдут под землю, когда одолеешь ты сильнейшего из слуг моих. Готов я побороться. Но если проиграешь ты, склонятся перед нами навеки люди. О, не бывать тому! Приди, мой воин. Вот кубок, полный живой воды. Кто после битвы его поднимет, тот победил. За мною сила 1000 злодеяний! Ты будешь сокрушен! Помогут мне свобода и любовь! Пускай сойдутся эти наши силы! Шульген, с которым детство ты провел, с которым вместе вышел ты из дома, с которым разошелся на распутье. Шульген стал злу служить. Но это я, твой брат. Что происходит? Будто я ослаб, подняв на брата руку. Едва стою, бунтует кровь во мне. Расчет был верен мой, и мощь, и слабость людей в родстве их кровном. Сгинь, демон! Прощай, Урал! Ты победил меня, Урал. Но знай, один я не уйду. Скажи мне, Бузат, что делать? Живой воды достал я 2 глотка. Отдать кому их? Раны свои промыть или спасти солдата, хоть одного из 1000, что там внизу остались? Нести ее Хумай, что сына моего под сердцем носит? Но почему не матери другой, и не ее сынам и дочерям? Родителям нести мне этот кубок, ведь им бессмертие много лет назад я обещал. Урал, наш сын. Мама, отец, как здесь вы очутились? Мы уже давно, сынок, на небесах. Я не успел. То к лучшему, Урал. Всему свой срок.
свое предназначение. Бессмертие человеку, ноша непосильная. Но как тогда со смертью совладать? Лишь так, как ты всю жизнь отдав в борьбе. Но кто же будет дальше? Придут другие, верю, Рав, придут. Запомни, сын, источник жизни не в воде волшебной, а в крови, что пролито за праведное дело. Она питает землю и дает такую силу людям, какой ни в колдовстве, ни в чудесах не отыскать. Здесь наверху об этом знают все. Прощай, Урал! В крови, что пролито за праведное дело. Теперь понятно. Выше, Арбузат! Выше небес поднялся Урал, кровь из ран с водою смешал. Тут отыскала его Хумай, слезами кубок переполняй, сказал ей Батыр из последних сил, и чашу свою в облака разлил. Ударил копытами Арбузат, из туч он выбил ливень и град. Стонали тивы под тем дождем, пытались забиться под землю в норы. Гибли они, превращаясь